Ну, а что касается страхов, не моих, а в принципе, ну, Осман, эти страхи преследовали жителей Крыма, не крымских татар, с того момента, как крымские татары начали возвращаться. Ты помнишь это время, когда крымские татары начали возвращаться? Я помню это время. Я был тогда очень, скажем так, молодым, ребенком еще. Но тогда славянское население очень было напугано. Иногда было такое время, что даже мужики выходили дежурить по вечерам на улицах, чтобы крымские татары не начали резать. А вот именно это вот реально... Именно эти слова звучали. Сейчас я понимаю, что это, да, во многом психоз, но во многом психоз управляемый, то есть вбрасываемый, умело вбрасываемый. Тебе сейчас КГБ. понятно, с чьей стороны вбрасывалась эта информация? Я думаю, КГБ вбрасывало. Потому что вот этот контролируемый конфликт, контролируемое недоверие друг к другу, это очень удобная штука для того, чтобы управлять. Резни не было, а эти страхи на подсознании так и остались. А страх постоянно. А в 2014 году мои знакомые однокурсники мне в Facebook писали: да если бы русские не вошли, если бы российская армия нас не защитила, крымские татары бы нас здесь перерезали. Вот. То есть крымские татары с 89 года все время собирались взять и всех перерезать, то почему-то что-то им все время мешало, наверное. То ли настроение не то, то ли там, не знаю, чебуреки испекли на чебуреки поесть некогда резать. Ну, вот какие-то такие неорганизованные крымские татары, все никак не собрались. То есть 25 лет спустя те же страхи оказались живучими, и они не исчезли, хотя выросло новое поколение совершенно. Да, я подозреваю, что структура, которая распускала эти слухи, она была та же самая. КГБ, которая стала крымским главком СБУ, и которая сейчас остается крымским главком ФСБ. И которая, по сути, является тем же, опять-таки, КГБ. Да. То есть люди работают, люди не зря едят свой хлеб. В этом случае, как ты видишь вообще примирение с той частью Крыма, которая в этих страхах живет еще с советского времени, и, как показал 2014 год, оно готово их прям из пепла возродить и опять во все это поверить? Это будет очень долгий, очень сложный процесс, Осман. Каким именно он будет, я не знаю. Потому что ты же понимаешь, что после деоккупации будет долгий период, так сказать, реинтеграции Крыма. Правда, там я так подозреваю, что не сразу пройдут мирные, всеобщие свободные выборы и настанет благоденствие, правда? Ты веришь?